И в бег может прийти любой человек. Вот, главное – желание. На самом деле я спортом не занималась, в принципе, никогда. С мне тренер как-то сказал, у тебя есть шансы, пробуй. Для меня это способ проверить свои силы. На стадионе я с детства занимаюсь бегом. Это помогает мне собраться с мыслями, лучше думается во время бега. Для меня это как бы отдых. Когда я бегу, это я отдыхаю. Когда бежишь, тебя аплодируют, там фанаты, друзья, знакомые. И это очень заводит, и хочется быстрее, быстрее. У всех были уроки физкультуры, каждый чувствовал, что у него лучше получается. А вот у меня в то время получалось бегать хорошо. На каких-то школьных соревнованиях я всегда участвовал, занимал призовые места. Весной, когда я пробежал полумарафон, мне уже захотелось большего. То есть а больше это только марафон 42 километра. на самом деле это не есть что-то такое безумно тяжелое. То есть если хорошо подготовиться, марафон заходит точно так же хорошо, как и другая дистанция. Нагрузка перед марафоном, она падает, за две недели она снижается. То есть мы должны выйти на старт настолько сильными, настолько полными энергией, чтобы нам хватило сил пробежать марафон. для того, чтобы подготовиться, минимум год. Время – это не самое главное. Главное, если правильно подойти технично, то это будет хороший результат. У меня есть группа, которая называется «Гайд раненых». Это люди, которые плохо видят или незрячие, и мы с ними бежим. Это сопровождающий, он а, ведет этого человека, слабозрачего. Мы в паре, за верочку, все вместе бежим. Когда он бежит в ногу, это ритм, это дыхание. Полностью доверяешь этому человеку, очень хорошо, прилично получается. они настолько массовые, там уходит практически весь город, и они очень поддерживают. Вот. Они кричат твое имя, плакаты, Go, Go. В зоне, Когда ты стоишь, там такой уже гул начинает стоять, уже люди начинают хлопать. Это непередаваемый адреналин, когда 2000 человек стоит на старте. И у меня обычно просто мурашки на коже и ком в стоит. Чувство и радости, чувство волнения идет. Ну это не передать, это надо попробовать. бегут люди, ты с ними общаешься. Ну, это здорово. Столько, наверное, сразу гормонов, эндорфинов этих выделяется, что вот это чувство эйфории у тебя еще, на часа три. Маршрут марафона очень яркий, красочный. То есть обычно трасса всегда проходит через центр города, это всегда красиво. Он бежит с гайда. Он стимулирует, говорит, давай быстрее, говорит, технику там, благодаря гайду вот, у меня что получается. Каждый раз я бегу и себя спрашиваю, могу ли я еще в таком темпе пробежать, еще 20 километров? Я да, могу. Начинаю ускоряться еще. Мне это помогает. Тебя снимают камеры фотоаппарата, вот твоя минута славы. Благодаря этим авасам, благодаря поддержке со стороны, оно дает все знать. Если ты еще сделал по плану, который ты хотел, это вообще супер. Если еще лучше, чем планировал, это вообще -то мегазвезда. ты мегазвезда и победитель в любом случае. На финише ощущения непередаваемые просто стоит бежать эти 42 километра, чтобы на финише почувствовать вот этот момент счастья. Бег – это стиль моей жизни. Это цепочка, это химическая реакция. Жизнь до бега и жизнь после бега – две разных жизни.